Всем привет! Сегодня у нас очередное видео на канале. Объясню такую вещь: дребезг или скрип в дверях. То есть это частая проблема, которая встречается не только на Lada Vesta, но и других автомобилей. Я покажу прям максимум, что можно выжать, скажем так, с скрипом, дребезгом, который у вас есть в двери. Разберем одну дверь, покажу максимально, что может здесь дребезжать, скрипеть, что можно обработать, как можно обработать, прям максимум, который есть именно в этой двери, скажем так. Здесь, в принципе, на Lada Vesta что может скрипеть? Это вот эти ручки, вот эти сама накладка. Это не только на Lada Vesta, это других автомобилей. Вот эта накладка, то есть она бьет об дверную обивку, например. Сама обивка трет на металл, то есть за счет этого тоже скрипит. Далее, сама обивка, за счет того, что она слишком такая тоненькая, без ребер жесткости, она тоже может дребезжать, особенно когда вы едете на кочках или играет музыка. Треугольники очень редко встречаются, но мы его тоже сделаем, в принципе, чтобы было понимание, и вы для себя, скажем так, возьмете ту часть, которую вам именно нужно. То есть я работаю в студии шумоизоляции, и частая проблема, которая автомобиль приезжает, то есть дребезг в дверях, скрип в дверях, когда музыка играет, когда катаются, то на кочках, даже на ровном месте иногда бывает то, что обивка скрипит. Чем больше элементов, частей двери, тем больше шансов, то, что она либо скрипит, либо дребезжит. Вот. Кто-то на это не обращает внимания, кто-то уже обращает, уже надоедает. То есть покажу прямо максимум, что можно выжать с этой двери, именно с Lada Vesta, например. Что нужно будет для этого? Обязательно инструменты, которые нужны для разбора двери. Это там в зависимости от машины. В данном случае здесь нужен торкс 20. Какой-нибудь тонкий инструмент, тонкий пластик, какой-нибудь, кому какой удобно. На 10. Пластиковые съемники, жесткие, мягкие. В принципе, на этом все. Пока что, чтобы разобрать дверь. Чего начинается, скажем так, обработка. Обязательно все с кармана достаем, чтобы определить, какой звук именно раздражает. Первым делом, когда приезжает к нам на работу скрипом, мы убираем все с двери. Иногда бывает, у некоторых карманы большие, и она, например, саморезы, вот такие инструменты, они залетают куда-то в угол и начинают тираться или скрипеть. За это полностью убираем. Вот. То есть уже идет конкретная диагностика, из-за чего может скрипеть сама дверь. Далее уже по факту смотрится, что может быть. Ну, на Lada Vesta основном вот это дребезжит, ручка скрипит, и треугольник, и сама обивка, в принципе. Что ж, начинаем разбор двери и посмотрим, как можно выжить полностью с этой двери, которой разницы нету, пассажирская, задняя, левая, там водительская. Принцип одинаковой обработки. Просто чем больше накладок, тем сложнее работа обработать эту дверь. Я использую вот такой тонкий инструмент, называем мы его хирургом. Стоматология, она называется лопаточка для цемента. Очень тонкий, тоньше, чем пластик. Вы не найдете, то есть она жесткая, очень удобно, не гнет пластик, не заминает его. То есть можете не переживать, я разбираю каждый день на автомобиле. И если неправильно, конечно, использовать, можно замять пластик, то есть поцарапать там. Но если вы правильно используете, то можно их как бы работать очень удобно. Снимаем вот здесь заглушку сбоку. Обязательно его прям полностью снимите, потому что она в основном всегда теряется. У меня их лично нету, их потеряли. То есть теряли ребята с работы, я отдавал им свои. То есть такие моменты есть. Полностью лучше его снимите. Треугольник здесь держится на пистонах. Оп, отщелкнули. Здесь уже снизу крючок, который одевается на металл за задним зеркалом. То есть вот он, жесткий один резиновый пистон, французский. Снимаем.
Далее, надо снять вот эту ручку. Всегда вот здесь есть внизу выемка, которую можно использовать, чтобы снять его. На некоторых автомобилях, если туда задевать вообще хоть независимо каким пластиковым инструментом, то есть там загибается почему-то. То есть именно в этом месте она загибается. Если вы снимете даже с лицевой стороны, она не загнется. И при, скажем так, продаже автомобиля, то все, то есть у вас сразу видно будет то, что автомобиль разбирался. За этого не на всех автомобилях можно поддевать именно те места, где, скажем так, завод дал, чтобы было удобно пользоваться для разбора. Мы как бы отщелкиваем те места, которые визуально не видно. За счет этого иногда даже проще отщелкнуть где-то на другом месте, чем именно специальным, который дал нам завод. Держится она на защелках очень сильно, за этого она скрипит. Здесь, конечно, она не скрипела, но мы полностью обработаем. Иногда, то есть поддевайте инструментом, поддевайте пластиком. За этого нужно средней жесткости еще пластики, которые есть. Здесь у нас защелки, здесь более удобно, и здесь боковые, которые силовые. Что далее? Здесь у нас появляется торкс 20 длинный, здесь 2 болта на 10 и снизу 3 самореза на торкс 20. Откручиваем. В принципе, здесь уже все откручено, ничего лишнего не осталось. Можете еще раз проверить. У каждой двери свое, то есть именно на весте здесь все. Начинаем отцеплять вот в этом углу, где динамик, либо снизу. То есть иногда бывает то, что обивку можно просто аккуратно. То есть если вы не уверены, то отщелкиваете пластиком. То есть берете пластик на 90 жесткий какой-нибудь и потихоньку возле пистонов отщелкиваете. Или делаете вот зазоры, чтобы вот продеть руку. И потихоньку щелкиваете. Оп. Ручка здесь остается. И на бархотке поднимаем обивку. В некоторых машинах обивку надо, скажем так, отщелкивать от бархотки. За это сами смотрите. Здесь уже на Lada Vesta здесь идет штекер всего лишь один, стеклоподъемник. В некоторых машинах там подсветка. Все это все моменты есть. То есть смотрите те видео, где вам дает разбор именно вашей двери, разбор вашей двери. То есть обработка, в принципе, везде одинакова. Мы сняли обивку, далее уже работы будут, скажем так, производиться по обивке. Здесь уже я просто объясню. На 90% автомобилей у всех дребезжит обивка. Здесь у нас что может дребезжать? Вот этот тросик, например, вот так бьет по металлу. Здесь, например, проводка тоже самое бьет либо по металлу, либо по пластику обивки. То есть можно их тоже обработать. Я же максимально буду показывать, как это все делается. И все остальные работы, скажем так, будут производиться именно по обработке пластика. Как же обрабатывается сам проводка, все вот это. То есть все проводку, которую можно отцепить, мы отцепляем, кроме пистонов, потому что есть вероятность, что пистон сломается. Я использую вот такой материал, называется она Герметон 7. Шумовский. Не именно использовать эти материалы, то есть можно использовать абсорберы, есть вот такие, то есть именно губчатые надо. Не какие-то жесткие вибродемпферы, вибруха, вибропласты, именно которые губчатые. Вот она давится, форму она восстанавливает. Если, скажем так, целиком же лист не купите, она на 75 на метр.
съездите в какую-нибудь студию, попросите там кусочки. Иногда продаются вот именно вот такие ленточками. То есть обычно, когда к нам приезжают, нас просят какие-нибудь кусочки типа вот такого. Мы как бы отдаем бесплатно. То есть, ну, что вот за это можно, в принципе, взять, за это лучше, проще. Не дали, да, жадные, значит. Что мы делаем? Здесь, в принципе, есть обработка, вот он. Но этого, в принципе, иногда не хватает. За этого берем либо ножницами. Они, в принципе, вот рвутся очень хорошо. Можно ровненько вот оторвать. Человек, который сейчас напишет, а мог использовать лезвие ножницы, идите в баню, сразу скажу. Я не диванные войска, которые сижу дома и все знаю по просмотру видео. Я показываю тот момент, который вот именно как обрабатывается, а не как дома сидеть и смотреть, как в диване там объяснять все знающим человеком, скажем так. Отгибаем тросик прям до конца, откуда она выходит, обрабатываем, то есть обклеиваем максимально и полностью кусок. Вам должен быть кусок хватать, чтобы вы могли полностью его охватить и склеить между собой. Вот, то есть она склеилась между собой, а не так просто намотали там. Именно нужно губчатое что-нибудь там. У разного производителя разные материалы, надо губчатый. Вот, я использую 7. Был бы кусок, я бы использовал абсорбер, например, 5. Вот. Также делаем всю проводку, которую мы видим здесь. Не надо его внутрь двери там сувать. Там уже по-другому, если только здесь, по наружной части. Все, мы обработали весь проводку, тросики, вот они. То есть полностью, видите, она обклеена, и здесь уже нахлёстом вышло максимально. Вот она сейчас уже, когда будет биться, например, уже не будет такого шума, ударов, вот этих звуков, все вот так уходит. Если у вас тросики такие, которые вот железные тянутся, здесь уже, да, вопрос сложнее. И мы в основном его не обрабатываем. То есть, если его обклеить, то она уже не будет ходить, эта тяга. В принципе, на металле все, который есть, можно обработать. Теперь будем работать именно с пластиком. Чтобы обработать пластик, вот он. То есть он всегда пыльный, всегда грязненький, в зависимости, свежий автомобиль, новый, старый, там, всегда она будет в грязи, пыли, либо она будет чистая, если в том случае, если она приехала в салон. То есть, чтобы обработать пластик, то понадобится обезжирка, не white spirit, а обезжирка, или спирт. Не используйте white spirit. White spirit, он оставляет тонкий слой на поверхности, это как масло залить воду. То есть, точнее наоборот, если в воду заливаете масло, у вас сверху тонкий слой масла остается. Вот примерно такая же картина. Это тем петушарам, которые говорят, то, что обезжирьте white спиртом. Используйте специальные средства, обезжириватель. Всегда есть везде. Спирт тоже, в принципе, есть. Водка есть, но не white спирт. Вот. Все-таки живем в современном мире. Далее, тряпка. В магазинах, кто занимается именно шумоизоляцией, продается вот такие специфик. Это шумов специфик. То есть стоит она вроде 60 рублей, сколько-то я не знаю. Продается длина 20 на 2,5 метра. То есть, в принципе, этого хватает, чтобы заклеить. И продается отдельно, скажем так, рулонах по метру там. Ну, по метру, либо там как-то там сейчас считают, я не знаю. Есть они, то есть, в принципе, хватает. Здесь у меня остаток. То есть, есть они, кстати, я вас удивлю, есть тонкие,
есть очень тонкие, толстые. То есть сейчас как бы все есть, лишь вот у вас, скажем так, хватило денег. Нужен будет один лист вибродемпфера, вибропласта, вибрухи. То есть здесь, конечно, вот размер 27 на 37, это шумовский М2, в принципе, на пласте хватает. Один лист на, ну, скажем так, обивку. У других производителей может лист больше, то есть смотрите сами. Если, например, взять 74 на 54, то, в принципе, вот этого одного большого листа хватит на 4 обивки, в принципе. Вот. То есть на одну дверь шумовский М2 хватает. Цену я здесь напишу в уголочке. Для пластика самый, скажем так, оптимальный вариант, который есть. Нужен будет прикаточный валик, раскатка, нож, чтобы отрезать, прикатать все. И какой-нибудь, вот у меня кусок здесь есть, мастики, чтобы именно с вибрухи надо будет снять чуть-чуть мастику. Как именно вот мы обрабатываем. Сейчас я вам все далее покажу, как все это будет происходить. И ножницы, и, лезвие, может, кому-нибудь. Мне, в принципе, хватит. И ножницы, и лезвие, просто все есть. Просто я объясняю, как мы делаем на работе, и всегда это в основном помогает на 90, скажем так, 5%, кроме тех обивок, где все припаяно. Если припаяно, это уже сложновато, по времени это занимает прям очень долго. Это такой, скажем так, быстрый и проверенный метод. Вот. Что ж, приступаем уже к обработке всего вот этого пластика. Если у вас имеется штатная шумоизоляция, мы его не выкидываем, аккуратно убираем. То есть, если у вас она заклеена, мы его отдираем те места, которые, например, здесь оставляем, здесь отдираем. Когда вы дверь ставите, она будет у вас висеть. Вот в таком положении. Вот такие махнушки желательно убирать. Мы убрали те места, которые будем уже обрабатывать именно конкретно материалами. Визуально всегда осматриваем обивку, снимаем все элементы, которые можно, в принципе, снять. Накладки, все, которые вот мы видим, используйте какие-нибудь инструменты, чтобы все именно максимально разобрать. Снимаем накладки вот эти, они держатся на ушках. С двух сторон поддеваем и потихоньку выдавливаем по одному. Накладку сняли. Сняли ручку. Здесь у нас торкс 20. Здесь уже поддеваем за ушко и снимаем. Снимать можно еще вот это снять. Кармашек. Если у вас она припаяна, то есть припаянные вещи никогда не снимайте. Надеюсь, объяснять не надо, как снимается кармашек. Он не снимается с той стороны, он снимается только с обратной стороны. Ушки не загибаем сильно, чтобы не сломать. Все делаем аккуратно, визуально, сразу видно, как она крепится. В редких случаях на Весте она скрипит. На других автомобилях, скажем так, больше.
Сняли бардачок, кармашек. И снимаем еще вот эту сетку на динамики. Динамики, не колонки. Все, мы сняли все, что можно было снять. Ну, кнопка она не скрипит, давайте тоже снимем. Вот теперь точно все. Поверхность, которую мы будем обрабатывать, надо обязательно обезжирить перед тем, как заклеить вибропласт, вибродемпфер, вибруха. То есть каждый как называет, сам называет. Для меня это вибруха. То есть берем этот лист, мы клеим его ровно вот так, один лист. То есть раскидываем его на всю площадь, которую надо обрабатывать. То есть не только вот сюда, а на всю. Сейчас. Кто-то режет его ножницами, кому как удобно, мне удобнее с ножом. Примерно вот так это все будет выглядеть. Далее уже как бы обезжирили мы и все это заклеиваем. То есть видите, в каждом уголочке, то есть есть кусок. Сюда мы не клеим, потому что это уже кармашек. Чуть-чуть перемочил, забыл, что здесь там кармашек стоит. Все, материал заклеили, надо будет его раскатать. Все, мы прикатали максимально, то есть не должно оставаться воздуха. Если у вас остается воздух, его надо именно оттуда вытащить. Как? То есть вы делаете надрез, сначала прикатываете одну сторону, потом другую. Как я делаю? Я не только надрез, я делаю всегда накрест. То есть вы можете любой стороны прикатать, этот воздух уйдет. Сильно не давим, чтобы с другой стороны не вылезла срез. Вот что надо будет сделать. У всех автомобилей есть пистоны. Пистоны, они не обычно вот на этих местах, вот на своих, они брякают. То есть мы их снимаем. Вот для этого нужен нам кусочек. Можете отдельно взять, если нет студии, например, кусок доставка, там всегда есть, где можно купить. То есть берем мастику, отделяем от фольги и заклеиваем то место, куда прилегает к обивке пистон. То есть не прям сильно, просто берем, оп, намотали вот таким образом и одеваем его обратно. Все пистоны, которые есть. Все, обработали, теперь они по местам не брякают. Дальше. Уже к остальным частям, в принципе, можно обрабатывать. Здесь как можно обработать? Можно обработать, вот здесь заклеить, например, именно тот материал, который мы купили. Шумов специфик, либо моделиновая лента, у всех разная. То есть обклеиваем либо полностью вот здесь контур, здесь. То есть все места, где прилегает сама обивка. А вот в эти места мы уже, скажем так, будем
делать, скажем так, из мастики. Вот именно мастика. То есть мы на него вот так чуть-чуть, не прям так мажем его. Он должен еще защелкнуться. Он как бы склеится еще, как уплотнитель будет. За этого не сильно мажем. И обязательно при сборке смотрим, чтобы она защелкнулась. Если она не защелкивается, значит вы слишком много нанесли. Вот так это все будет выглядеть. Когда вы защелкнете, у вас она просто оденется и защелкнется. Если много нанесете, как я и говорил, то она не будет защелкиваться. Здесь, где динамик, то есть можно обработать также антискриптным материалом, можно мастикой, разницы нету. Главное его обработать, чтобы она не была. То есть смотрите зазор, что позволяет, что удобнее. Для меня, в принципе, удобнее обработать его мастикой. Вот. Ну, для кого-то с работы, например, ребята обрабатывают его именно моделином, ну, вот этим антискриптным материалом. Каждый делает, скажем так, по-своему, но результат, чтобы был одинаково, не должно скрипеть. Мастика не воняет. Именно про шумовские и остальные я не знаю, но у шумового материала не воняют. Это именно главное, которое спрашивает на работу, не будет ли вонять при шумоизоляции. Обрабатывается все места прилегания пластика к пластикам. Я не говорю то, что если писать типа вот ты неправильно делаешь, там делают правильно. Каждый обрабатывает по-своему. Главное, чтобы это работало и не скрипело. Делаем это каждый день, в принципе, в основном. Но чтобы результат, чтобы человеку понравилось, обрабатываем, чтобы он был доволен и не скрипело. Смотрим места прилегания, и смотрим, чтобы сколько есть места, то есть много можно нанести, мало. То есть визуально всегда видно, сколько можно нанести по зазорам, которые у вас имеются. Мало зазора наносим потоньше, много зазора, большой зазор наносим побольше. Также где и защелкивается. Вот видите, каждый уголок, каждый, все проклеено. Надеюсь, видно. Вот, идет по контуру, все. Если вы не уверены, то есть вы заклеили, смотрите, переворачиваете обивку, смотрим здесь. Возможно, где-то здесь вот прилегает, вот есть места. Примеряете, то есть всегда крутите обивку, там, накладку. Вот здесь она задевает, чуть-чуть наносим также тоненький слой. Все контакты пластика, где задевает, все обрабатываем. И защелкиваем после обработки уже накладку. Смотрите, чтобы под обивкой ничего не валялось, иначе у вас поцарапается. Мусор, камушки, инструменты, ничего, чтобы не было. Смотрите, чтобы все защелкнулось. Здесь я нанес побольше, за этого она не защелкивается. Все, защелкнулось. Здесь все, контакты. Можно еще вот поверх те места, которые, скажем так, уже мы защелкнули, поверх еще можно обработать. Вот так просто заклеиваете сверху мастикой. Здесь уже именно мастикой. Всё. Пластик вы увидели, как обрабатывается. То же самое, пока обивку не ставим.
Давайте пока все работы по обивкам мы закончим, чтобы не возвращаться к нему. Далее, что мы делаем? Вот это антискриптный материал. Скажем, просто антискриптный материал. Заготовка. Я его сейчас отрежу. Толщину смотрите, то есть я режу где-то сантиметр. Здесь удобно, здесь клеточки есть. Лента готова. Наносим жирку и протираем самый край обивки. Не надо полностью его отклеивать, наш антискриптный материал. Начинаем прям с угла и идем уже потихонечку. Не край, оставляем где-то миллиметр от края, миллиметр, иначе потом его надо будет убирать, то есть это очень сложно. И заклеиваем потихонечку. Все места, где крутится саморез, то есть вот ответная часть, подрезаем, иначе у вас крутится материал на саморез. Не полностью убираем, а чуть-чуть, чтобы было отверстие в легком доступе. Все. Для этого нужен будет вот именно лезвие нового, не старое, который рвет. Дальше. Все куски, которые, в принципе, остаются, их не надо выкидывать. Здесь уже будем также наносить антискриптный материал по контуру, чтобы не скрипело. Если у вас слишком большой зазор по краям или где-то, можно использовать, кстати, вот потолще, это карпет. Также режете, она будет потолще и она не будет скрипеть. Можно обработать здесь, вот следы есть, либо здесь уже. Можно также обрабатывать вибрухой. Разницы, в принципе, прямо огромного нет такого. Главные места, которые, вот видите, вот эти места, которые они будут прилегать. Вот эти. Их, конечно, тоже, в принципе, можно обрабатывать. Вот прям вот эти язычки надо. Они будут 100% будут задевать. И они будут дребезжать, скрипеть, например, в дальнейшем. Все вот так обклеили, язычки. Нужен будет еще один полоска. Здесь я уже режу миллиметров 5. Прям потоньше максимально. Чтобы было еще удобно его заклеить. То есть можно еще тоньше, в принципе. Но это будет сложновато заклеить. И по времени это занимает дольше.
Все. Обезжириваем поверхность по контуру, куда будем лепить также. И заклеиваем. Начинайте какого-нибудь с угла, где 90 градусов. Намного будет удобнее. Здесь уже клеим так, чтобы, скажем так, миллиметр заходил на кармашек в данном случае. На весе, конечно, этот кармашек не дребезжит, но бывают случаи разные автомобили, скажем так, и, возможно, она будет скрипеть. Все, обклеили. Вот, что у нас получилось по краю прям. Здесь паз, который заходит, тоже его. То есть осталось защелкнуть, в принципе, и все. Все. Защелкнули. Сюда можно тоже кусочек я закину. В принципе, я здесь чуть-чуть разошелся. Можно было кусочек оставить. Тут сюда закинуть. Не в стакан. То есть именно сюда, когда вы стакан лепите, это будет сложновато иногда собрать. За это вот лепим только вот именно вот так. Вот это место не лепим. Можно лепить сбоку. Вот здесь. Но не в стакан вот здесь. В стакан лепим максимум вот здесь, снизу там. И вот эти места. То есть кусок какой-нибудь, не именно такой гигантский, как-нибудь вот это, например, можно было вот этот куски, которые я вот сюда залепил, можно было закрепить вот сюда. Они уже хорошо заклеились. Ладно, другой кусочек возьму, вот сюда заклею. Вот примерно такой же кусочек, который я вот сюда залепил. Они уже сейчас очень хорошо заклеились, за этого не буду уж оттирать. Переборщил. Так заклею. Это чтобы не брякали те вещи, которые есть у нас в самом кармашке. То есть, можно пролепить чуть ниже, то есть лучше заклеить где-нибудь посерединке, чтобы было хорошо. Здесь она, видите, здесь ребра есть. В принципе, это у нас какой-то шум он все равно убирает. И прикатываем. Все углы проходим, чтобы максимально прилепилось. Прям такой же кусок, который я налепил снизу. В один. Но здесь уже в основном все. Теперь уже надо обрабатывать мастикой уже все элементы, которые у нас есть. Вот эти кнопки, ручки, накладки. Кроме треугольника, туда надо лепить антискриптный материал. Тоненьким слоем.
Эту накладку мы не обрабатываем, просто устанавливаем всего обратно. Она не издает таких звуков, которые могли бы издавать. Вот это сабля. То есть я видел, знаю, то, что некоторые сюда клеят антискриптный материал, такой, ну, так же, как и полоску. Я его обрабатывал и себе, и обрабатываю другим мастикой по контуру. И вот эти язычки очень тоненько. Потом я покажу, как можно убрать вот эти все моменты, если у вас она, скажем так, вылезла. То есть иногда бывает, что мастика выпирает, и покажу, как именно его убрать. Здесь уже прям надо тоненький слой. Можно сразу наносить вот сюда. Все, обработали также и защелкиваем его. Ручки то же самое, обрабатываем те места, где прилегает мастикой. Обработали, ставим обратно, закручиваем все саморезы, которые снимали. Ставим штатную сумку обратно. Она не будет как-то там валяться, она будет висеть там.
Здесь благо удобно. Если у вас заклеено, можно его обратно заклеить также. Этот пистон также обрабатываем. Заклеиваем крючки, которые заходят в металл. Вот таким образом, чтобы у вас нахлестом вот так заворачивал. И сам треугольник обклеиваем антискрытным материалом, поверхность обязательно обезжириваем. На пистоны не клеим, чтобы могли посадить его обратно. Все, заклеили. Что у нас остается? Остается ручка. Вот на эту накладку мы клеим вот такие мастику. Просто по центру, чтобы не брякала, она заклеится, все нормально будет. Самое долгое это вот эта ручка. Также обклеиваем его мастикой. Вот так по кантику все обрабатывается. Сейчас все это будем потихоньку собирать. Чуть не забыл, вот эти крючки. Просто чуть-чуть мажем. И все. Теперь можно собрать саму обивку, которую мы уже обработали, сделали. Не забываем подключать все штекера. Надеваем на бархотку, защелкиваем пистоны. И закручиваем все торксы, саморезы, болты. Места не путаем. Длинный, короткий всегда. Вот. Если вы забываете, то закрутите их после того, как сняли сразу обивку. Ставим боковую заглушку. Надавливаем, чтобы мастика прижалась. Ставим ручку. Теперь я объясню, как убирать, скажем так, вот торчащие вот эти все моменты, которые у нас есть. Видите, вот здесь торчит. То есть, вот именно здесь. Остальное нигде, все нормально. Прям вот за это удобно, то что она очень тонкая. Аккуратно, если у вас руки дрожат, то двумя руками, например. Потихоньку убираем его. Пластиком тонким, например. Оп, так вытаскиваем. Не плоской отверткой, не крючком. Если руки дрожат, то делаем это двумя руками. Если нет, то можно и одним.
Я всегда делаю двумя, хотя опыт есть, но все равно как-то страшно. С учетом того, что это как бы своя машина, но все равно как бы неохота портить. Вот. Видите, вот это вот, который у нас остался внутри, его уже не видно. Теперь, бывают моменты, например, на Тигуанах нет зазоров на самом пластике. Видите, выдавливает мастику, когда мы защелкнули. Для этого мы берем, отдираем мастику от фольги, которую мы уже использовали. Закручиваем его вот такой кружочек, ну, чтобы может побольше, поменьше. И просто нажимаем вот так. И она потихоньку уйдет. Продавливаем, чтобы она села на свои места. Для этого надо тонкий слой делать, чтобы вот здесь не выпирал. Все убрали, защелкнули, ничего не торчит. Теперь бывают моменты, если неправильно, скажем так, нанести антискрипtный материал, видите, она вот здесь торчит. Его видно даже, когда дверь открыта, особенно. То есть, из-за этого нужен также тонкий инструмент, пластик. Лучше пластик, если прям здесь уже пластик, здесь надо именно опыт, чтобы здесь такой. И потихонечку, не режем его, то есть его потихоньку заталкиваем внутрь. Надо максимально тонкий пластик или инструмент. У меня, в принципе, есть опыт, но вот в этот момент, когда я делаю вот такие телодвижения, я максимально медленно все это делаю, чтобы не поцарапать металл, лак. Вот так убираем его. Оп, видите, ничего, красиво. То есть полностью проходите весь дверную обивку. Надеюсь, я максимально показал для вас, как обрабатывается пластик, как мы его обрабатываем. Если вам нужно, например, чтобы не брякало, не скрипело, теперь обивка она такая более дубовая, скажем так, деревянная. Ничего не скрипит, ничего не брякает. Вот, все очень хорошо. Смотрите по материалам, каждый использует, в принципе, свой, какой имеется под рукой или который ближе магазин. У каждого производителя свой. Вибруха, вибродемпфер, вибропласт хватает, в принципе, двойки. Ну, полторашка, в принципе, поменьше будет, это уже слишком. Самое оптимальное это двойка, тройка это уже перебор, четверка тем более. Двойка. Все красивенько, мастику, все в антискрипtный материал. Вот так обрабатывается дверь, вне зависимости, какой автомобиль, там, Веста, четырка, Range Rover какой-нибудь, Land Rover какой-нибудь, BMW X5. Просто меняется за счет того, что побольше накладок, паянный, не паянный, саморезы, все накладки, вот это разбирается, подсветка, не подсветка, то есть меняется просто уровень сложности. А все остальное обрабатывается также, где-то мастика, где-то антискрипtный материал, что-то виброизоляцию проклеивается. Вот так все это, весь момент, что можем максимально прям вытащить при, скажем так, дребезгах, скрипах, бряканье, вот это когда музыка играет, дребезжит обивка, если дребезжит обивка, просто побольше вибры делаете, то есть не один лист, а, скажем так, полтора. Ну, там тоже зависит от обивки. Вот этот момент очень нудный, длинный. Одна обивка занимает в среднем, вот просто разобрать, что-то сделать и собрать вот от 5 минут до, скажем так, бесконечности, потому что чем сложнее, тем дольше делается, все нуднее, вот это все нуть, вот это делать, каждый элемент разбирать, там вот это все заклеивать, вот это все занимает очень долго времени. Просто вы можете для себя сделать вот
те моменты, которые я показал, просто по отдельности заклеить антискрипт, заклеить виброизоляцию, заклеить там мастику, где удобнее там. Вот примерно так делается, это прям максимум. Если вы вот так сделаете всю дверь свою, то есть в принципе у вас не должно ни брякать, ни дребезжать. Можно делать там, по чуть-чуть, то есть именно надо слушать, что дребезжит, какой сухой, там, металлический звук, ну, это стук. То есть это все вот это, скажем так, проявляется с опытом, с умением, потому что все вот это, то есть определить, какой звук, там, глухой, не глухой, скрип какой, как скрипит, вот это, то есть это уже более те, которые занимаются это чаще, для них это проще, то есть я вот занимаясь этим, скажем так, в этой сфере деятельности, мне легче определить, где скрипит, где дребезжит, из-за чего. А я показал общий вид всего. Все, что можно сделать, я сделал в этой двери, кроме шумоизоляции. То есть при шумоизоляции тоже половина, в принципе, уходит, но здесь уже почти на 99%. То есть внутри двери все, что скрипит, это уже прям отдельное, точечное, скажем так, убирание звука, дребезга, потому что там уже так не сделаешь, как с обивкой. Кому было полезно, ставим лайки, подписываемся. Кому бесполезно, в принципе, они напишут. Куда пишут, они знают. Посмотрим, что напишут, то что... Вот. Да, долгое, нудное занятие, но думаю, это вот полезно, потому что к нам приезжают с проблемами, которые именно решаются и тем или иным методом, не именно то, что скрипит там, скрипит здесь, дребезжит там, дребезжит здесь, бзякает тут, там, то есть, а я показал общую картину, то есть, всего у кого-то может ручка только скрипит, у кого-то обивка дребезжит там, а я показал общую картину. Всем пока, до скорой встречи.